Всем привет! В этом видео я вам покажу, как живут в деревне Войновицы. Пока что из всех деревень, которые я снимала в Польше, эта деревня мне понравилась больше всего, потому что это первая деревня, в которой мы встретили курей, гусей, что немаловажно, потому что в других деревнях мы не встречали такого. И второе, что мне понравилось, эта деревня находится в горах среди лесов. Там очень красивая природа. И третье, в этой деревне есть уникальное место, куда приезжают туристы, чтобы посмотреть. А что за место, вы увидите в видео. Так что оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой YouTube-канал и приятного просмотра. Так, мы видели знак Войновицы, но нам показывают, что нам 2 минуты еще ехать. И я не знаю, либо ехать вон туда вот, либо где-то здесь, это уже Войновицы, парковаться. Не знаю, ладно, заедем вот сюда в дебри. Мне просто лес впереди какой-то показывает, и мне стрёмненько немножко. Да, красота здесь, конечно, красота. Смотрите, мы заезжаем в Войновицы. Ну что, мы припарковались. О, как много машин. О, как много машин, Катя говорит. Правда, не знаю, можно здесь, не можно. Просто у обочины возле какого-то дома припарковались. Ну, чтобы, знаете, не было страшно, я припарковалась возле машины, которая уже стоит здесь. Вот, но здесь дом как бы частный, и непонятно, знаете, чтобы потом не сказали, вы кто вообще. Здесь же все-таки деревня, и все друг друга знают. А я такая припарковалась, и сразу оттуда выходит 2 мальчика и смотрят на меня. Думают, кто-то приехал к нам в гости. Ой, ладно, пойдем. Ну что, самое интересное место в этой деревне это... Что это, Димка? Замок. Замок. Замок написано на воде, это необычный замок. Замок Войновицы. Замок Войновицы так и называется. Сейчас это... Этот замок как гостиница, как ресторан, как там есть конференц-залы. Но зайдем, посмотрим. Я даже не знаю, там вход платный, бесплатный, и можно ли туда зайти, открыто ли. Я его уже вижу, сейчас покажу. Ну что, заходим. Демка, пошли. Вот виднеется замок, но сейчас мы подойдем к нему поближе. А здесь вокруг замка большой парк. И площадь этого парка около 9 гектаров. Площадь деревни Войновицы 6,5 километров и население 1000 человек. Больше, чем деревни, которые я уже снимала в Польше. Но эта деревня красива по-особенному. В ней есть какая-то своя красота. Она находится в горах, на каких-то высоких холмистых. Очень много зелени, очень зелено. Здесь тихо, спокойно, и даже не скажешь, что здесь живет 1000 человек. Плюс в этой деревне есть замок на воде, что привлекает туристов тоже. В 13 веке, а именно в 1291 году, эта деревня принадлежала князьям из династии Пиасты. И эта династия и построила непосредственно сам замок, который здесь находится до сих пор. Вокруг этого замка вот такая... речушка. Здесь мостик идет к замку. И мы подходим. Дети уже пошли вперед. Здесь, конечно, дорога, видите, не совсем для нашей коляски сделана. Ну ладно. Вот он, красивый. Вот замок. И здесь речушка. Посмотрите, вот. Видите, даже видно под водой. Дима спрашивает, как он не гниет? Интересный вопрос. Вот вокруг этого замка вот вода. Поэтому называется замок на воде. Украинский флаг, польский, европейский. Ади все хочет с Димой в воду покидать что-то. Здесь столики. С этой стороны тоже. Сейчас мы попробуем обойти его вокруг, посмотреть, а потом вовнутрь. Вот, смотрите. Ресторан работает, график работы. Суббота с 12 до 6. Сегодня у нас суббота. Оставим коляску здесь, да, Димка? И пойдем вокруг. Площадь этого замка 2000 квадратных метров. Ну, симпатичный. Посмотрите, просто находится в лесу.
Красота! Смотрите, вот мы идем вокруг замка прогуляться, а здесь какой-то домик. Ой, что это за домик? Смотрите, мангал стоит. Здесь можно что-то жарить, получается. Наверное, те, кто живут в гостинице здесь, столики, видите, можно жарить. Но природа здесь, конечно, очень классная. Тут что? Тоже, может, туалеты какие-то уличные. Классно, посмотрите, просто скамеечки и какая природа. Обалдеть. Дима, красивый замок. Дима, как он не гниет? Не гниет? Ну ты говоришь, как он не гниет? А что не гниет? В воде, как он не гниет, замок, как он не разваливается? Столько лет. Ну там под водой Ему 720 лет этому замку, ты знаешь? под водой есть такая какая-то штука, которая держит замок. Ну, возможно. Здесь какая-то такая... Эта речушечка, она вот сюда вот течет, и вот оттуда вытекает, наверное, прямо сюда в замок. Красиво. Влад нашел эту деревню и увидел, что в нем есть замок. Говорит: Женя, почему бы тебе не поехать и не снять? Вот, так как я искала какие-то деревушки в Польше необычные, интересные. Вот, и здесь, кстати, в этой деревне мы, когда шли к этому замку, он прямо на входе в деревню, услышали курочек, так что это, наверное, первая, единственная деревня, где мы услышали курочек. Интересно, если туда вглубь пойти, там что, Дима, как думаешь, лес, наверное, обычный, да? Да. Тебе холодно? Нет, тут комары кусают. Комары? Нет, здесь комаров. Здесь тоже, смотри, вот это вот речушка течет. Какая водичка? Грязненькая? Да. Грязненькая водичка, говорит Адя. Как это туда стекает вода, наверное. Накидали палок туда люди. Интересно, да, как это просто здесь это от ров вырыли, то есть это не изначально, наверное, так не было, то есть это люди вырыли ров специально, чтобы было красиво. Вот так вот я снимаю и еще держу Адриан, что ей хочется все везде посмотреть. Мы планировали сюда приехать все вместе. Изначально, но Милану резко подружка позвала на день рождения, поэтому она дома осталась, и Влад с ней. Вот. Отвезет ее на день рождения. Влад сказал: ладно, такое дело, так и быть, останусь, поиграю в компьютерные игры. Поэтому я поехала одна с Ади и с Димой, чтобы Милашка смогла на день рождения сходить. Идемте посмотрим, что внутри. Пойдем? Не знаю, почем там цены и вообще там кто-то писал в интернете, я читала просто, когда сюда ехать, перед тем, как ехать сюда, что здесь кофейня именно. Но не знаю, если здесь прямо полноценный ресторан, почем здесь как бы планировать, заказывать что-то прямо из еды я не планировала, думала кофе взять. Ну, посмотрим, есть ли здесь такое. Ну что, посмотрим, зайдем. Что здесь? Так, подожди, здесь, Димка, есть что-то. Ага, вот здесь меню, сейчас посмотрим. Да, здесь полноценные блюда. Но сказали нам только что... Ну, пойдем, сказали нам, что закрыто сейчас, не работает. Пойдем назад? Нельзя сюда заходить. Можно так заглянуть чуть-чуть. Красиво здесь. Ну, как гостиница. Ну, пойдем. Ого, смотрите, зеркало какое. Здесь рояль слышно играет. Может, какой-то праздник сейчас? Не знаю. Ну, пойдемте, детки. Нельзя, сказали, не работают они сегодня. Хотя не знаю, почему, если честно. Потому что на входе было написано, что они до 6 работают. Но здесь много на паркинге машин. Может быть, сегодня они закрыты, и у них что-то там празднуется. Либо свадьба, либо день рождения, не знаю. Потому что написано, что работает с 12 до 6. Не понимаю, конечно. Смотрите, здесь возле замка дерево с дуплом каким-то. Ну-ка, сейчас заглянем туда. Ого!
Оно глубокое, капец. Ты сюда отгоняй. Хочешь посмотреть? Да. А как ты посмотришь? Ты размером как это дупло. Но я такая. Ну, давай. Посмотришь. Ади хочет посмотреть. Ади, что ты там видишь? Бабайки там. Это вот грязненько. Там грязненько, Ади говорит. Там чего-то грязненько немножечко. Не чисто, не чисто. Ну что, мы идем смотреть курочек, да, и гулять дальше. Вот только непонятно, чего нас туда не пускают. Вот все заходят, ну как все заходят. Кто-то просто фоткается снаружи. Но люди заходят, выходят, я понимаю, что люди живут там в гостинице. Но почему нас туда не пускают в ресторан, я не понимаю, если честно. Ну напишите, что ресторан не работает. Но вывеска стоит, что работает. Может быть, увидел, что я с детьми двумя, испугался. И говорит, нет, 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 мы не работаем. Дима говорит, что он увидел, как там только что повесили вот эту табличку, где было меню, что замок закрытый. Может быть, либо на обеденный перерыв ушли, либо домик, либо посещение закрылось. Может, поэтому нас не пустили, потому что думали, что если мы что-то закажем, не знаю, для кого, для волка. Если мы что-то закажем, может быть, они думали, что мы будем, ну, естественно, дольше сидеть, а им надо уже скоро там закрываться. Хотя, если честно, мы пытались зайти туда, ну, минут 20 назад точно. Что мы за 20 минут бы кофе не попили, что ли? Забыла сказать, что сильно много фактов я не нашла про эту деревню, этот замок, но чердак на этом замке, высота потолков этого чердака 5,5 метров. Представьте, я не знаю, что там на чердаке. Может быть, там чердак сделали тоже под какие-то комнаты, да, как гостиница. И представьте тогда в комнате, какие высокие потолки. Но так как мы заглянули вовнутрь, я думаю, вы сами увидели, что все сделано в таком немножко старинном стиле. И запах был. Запах был такой старовизны, или как это правильно сказать. Но запах был не нового чего-то, а вот что-то такого очень старого, как будто мы зашли куда-то в очень какое-то старинное место. Вот такое все. Ну и видно, что где-то какая-то мебель более новая, но стены даже не сильно там реставрировали. И где-то там трещины, где-то там краска уже пооблазила. Поэтому такое, конечно, может, это специально так сделано в таком стиле, чтобы поддержать историческую вот историю, да, показать. Но, в принципе, я бы хотела зайти туда в ресторан и посмотреть, как там. Вкусно, невкусно. Я вообще планировала так. Планировала оценить кухню и сказать вам в комментариях, потому что в гугле я прочитала, кто-то говорит вкусно, кто-то говорит там кофе вообще невкусный. И я хотела вот зайти туда с детками и что-то заказать. Но увы, может быть, когда-то мы еще сюда придем, уже с Владом. Не знаю, посмотрим. Дима, пошли. Дима все собирает каких-то муравьев, каких-то там. Кормит он крошечки. Муравейники находит и кормит. Первое, что бросается в глаза, это деревушка. Она как вот, да, вокруг поля, леса. Ну, вы видели по замку, что там тоже вокруг леса. Много очень зелени, природы. В принципе, тихо. Машин здесь, ну, только вот в замок, то, что приезжают как туристы люди. А именно по селу местных жителей машин, как бы, ну, не сильно много. По крайней мере, я этого не заметила. Ну, пойдем посмотрим, какие здесь домики. Эта деревушка совсем небольшая. Мама, уточки. Здесь сразу почти на входе в деревню дом с утками, посмотрите, и с курями. Это первый частный дом в деревне в Польше, который мы увидели именно с уточками. Курица? Кто там? Маленькая курица. Маленькая курица? Ади говорит, маленькая курица. Она упала.
Вот. Уточки, посмотрите, какие уточки. Мне не можно Собачка. Ой, собачка. Пойдем. Здесь домики даже с солнечными панелями есть. Есть обычные вот такие домики. Но в принципе здесь хорошо. Такое ощущение, как будто здесь вокруг горы. Потому что, видите, там дальше идет возвышение из зелени, либо такие просто холмы с деревьями высокими. Ох, божечки, что ж так летает-то по таким дорогам? Ничего себе. Дима, хватит у Адрианы воровать булку. Дай, свою съел, у Адрианы ворует. Видите, пешеходные дорожки здесь только, по сути, с одной пока стороны. А там дальше вижу уже. Слышите? Дима, слышишь? Тихо, тихо. Нет, тихо уже. Я не знаю, вы сейчас слышали или нет, но там петухи кричали. Прямо как у моей бабушки в деревне. Непривычно. Это первая деревня в Польше, где вот такие звуки деревни. Прям кукареку. Вообще. Прикольно. Ну, пойдем посмотрим дальше. А там, видите, дым идет из дома. Кто-то что-то либо жарит в печке, либо что. Ого, какой дом большой, смотрите. Так, собаки лают. Даже остановка есть, ничего себе. В этой деревушке нет магазина. И здесь почему-то у меня не ловит интернет. Я не знаю почему. Я звонила Владу, чтобы он мне хотя бы что-то рассказал про эту деревню. Вот он посмотрел, что магазина здесь нет. Я хотела зайти в магазин. Магазин есть в соседней деревне. Мы проезжали. Куда ты едешь на дорогу? Ну да, давай. Мы проезжали. Там магазин Дина большой, супермаркет есть. Может быть, заедем по дороге, посмотрим, не знаю. Но погода сегодня такая прохладная, я боюсь, чтобы не начался дождь. Смотрите, какое большое каштановое дерево. Обалдеть! Просто гигантское. Липа. Классно. Я вообще, если честно, в Польше липу очень редко встречаю, не знаю. Вот, видите, здесь даже, смотрите, продают недвижимость, вот этот дом продают. И вот этот дом, кстати, который продается, старенький такой. Его, конечно, здесь капитальный ремонт надо, и окна менять, и все. Так, посмотрим. Смотри, Дима, курочки, Дима. Дима, курочки. А эти курочки? Курочки. Курочки там. Курочки. Прямо как настоящая деревня. Пойдем, Димка. Такие дома. Мне почему-то это все напоминает немножечко Италию. Поехали, Димка. Почему Италию, когда мы были у мамы в гостях? Потому что здесь холмы всякие, да, то есть дома прямо на холмах. И узкая улочка. Вот, и оно мне все напоминает Италию. Классно, конечно. Ну, у меня мужчина есть с собой, поэтому мужчина везет коляску, а я снимаю видео. Видите, наклон какой, можете по камере посмотреть. Просто здесь подъем высокий. Смотрите, мы увидели домики пчел. Классно? А так вот пчелки там живут и делают мед домашний, вкусный. Вот это уже, я скажу, прям деревня так деревня. Здесь слышно, ну вы, наверное, не услышите, здесь слышно, что у кого-то дома музыка играет во дворе. Кто-то, может, там, не знаю, мясо жарит. Вообще офигенная, конечно, атмосфера. Тихо, спокойно. Куры, пчелы, пасеки. Вообще просто природа. Здесь столько зелени. Во всех тех деревнях, которые я снимала, нет столько зелени, сколько в этой деревне Войновицы. Посмотрите, идем. А здесь на холме детская площадка.
Посмотрите, мы поднялись в гору, но еще не до конца на этой улице. Посмотрите, как красиво. Деревня просто на ладошке. Так, пойдем дальше. Слушайте, мне так нравится здесь атмосфера, я бы здесь жила. А вот там идет наоборот, наверх холмы. А с правой стороны вниз, видите? Просто вообще очень прикольно. Посмотрите, мы дошли до конца этой улицы. И здесь спуск направо. Дим, давай наверх еще пойдем. Я сейчас пойду. А там тупик и наверх. Давай там... Я сейчас приду и побежал. Дима, парень из деревни. Парень из села, возвращайтесь назад. Просто посмотрите, как здесь прикольно. Посмотрите, как красиво. Я не знаю, передает ли камера, наверное, нет, но здесь столько природы. Здесь просто деревня в лесу находится. Вот там дальше это все лес. Смотрите, просто въезд и домик в лесу. Класс. И все, вот тупик, к которому мы пришли. Это здесь что-то строят. Давай чуть-чуть поближе подойдем, посмотрим. Вот у людей деревья посажены во дворе. Черешня, мне кажется, посажена. А здесь строят дом. Да не, подожди. Здесь два дома соединены. Может быть, это как большая семья, либо две семьи. Ну, дома большие. Просто посмотрите, дома в лесу. Да, ну потому что строители строят. Там есть туалет. Ну, туалет есть, да. И просто смотрите, в лесу вообще. Я бы хотела так жить. И улица тупиковая, то есть дом прямо находится вокруг дома, нет ничего. Один лес, никаких дорог. Вот это классное расположение дома вообще. Вот мне кажется, вот этих детей не отличишь от деревенских местных. Они сидят и булочкой кормят муравьев. Вот ловят всяких муравьи ползают палочками. Тыкают в них. Так что, мне кажется, эти дети вполне бы подошли бы, например, к этому дому, да? Смотритесь? Отлично смотритесь. Можно переезжать, да, Димка? Не хватает еще одного ребенка здесь, девочки еще одной такой, Миланы не хватает. Ей бы здесь очень понравилось, здесь реально очень красиво. Кормишь курочку? Да. Позови курочку. Курочка, иди сюда. Ой, она стала. Я бежала. Не хочет. Она меня боится. Она тебя боится? Нет, она просто не хочет кушать, да? Да. Она уже кушала. Да. Посмотрите, какой дом разваленный мы нашли. Совсем. Двери открыты. Или это сарай? Не пойми что. А там тоже куры. Вон там. Да? Здесь, кстати, практически в каждом доме, да, Дима, куры? У меня нету хлеба. Ади говорит, у меня уже нету хлебушка. Интересно, а куда люди ходят в магазин? Наверное, в соседнюю деревню, где мы проезжали, я покажу. Если у меня камера не сядет. Магазин достаточно большой, кстати, был. Ну, примерно минуты 2-3 ехать на машине отсюда, я так думаю. Ну, вот выставили здесь, увидели мы возле дома пазлы разные. Да, это можно брать, так выставляют, если, может, люди делали порядок, у них лишнее, они выставили. Возьмите пазлы себе какие-то, если хотите. А ты хочешь пазлы взять? Смотри, Дима это еще. для тебя будет разучение животных. Ади взяла пазл, вот игру. Я взяла такую баночку. Там еще одна баночка, еще одна. В общем, сейчас придем в машину и покажем. Набрали, короче, игр всяких. Пазл, игры. Дима говорит, мне стыдно. Я говорю, а что стыдиться? Ну вот а что стыдиться? Люди выставляют это, но оно в мусорку пойдет. Тем более это деревня. Здесь мало людей, да? И оно просто пойдет в мусорку. Поэтому, что бы и не взять, правильно? Тем более дети так, они же поиграли, им надоело, уже хочется что-то новое. Я вам все-таки покажу. В общем, взяли такую игру. Не знаю, что здесь надо что-то, тело человека, да, складывать из пазл. Это баночка, здесь можно подсвечник, ну, свечу ставить, здесь там ракушки. И также еще взяли
домино. Игра с машинками. И я себе такая вот... Оно все новое вообще, вот такая баночка. А я обожаю баночки. На кухню для меня это вообще... Мне только баночки дай выбирать. А я И- люблю это. А ты вот это. Потом вот такую дети взяли. Животные. И 4 пазла в одном. Я говорю, Диме, иди еще что-то возьми, он нет. Но если бы с нами был бы Влад, то оно было все сложено аккуратно в такой, да, в ящике. Можно было бы прямо ящик забрать с пазлами, чего бы нет. То просто я бы не утащила, потому что у меня еще коляска. Если был бы Влад, взяли бы целый ящик бы. Там разные игры, пазлы, в общем. Всякое такое. Дима смотрит на меня. А чего? Я не стесняюсь. Но это не к тому, что типа денег нет там, да, нет возможности купить детям пазлы. А просто все равно стоит, но все равно оно выбросится. Так зачем выбрасывать, если можно в хорошие руки передать, да? Вот ближайший магазин Дина. Буквально в 2 минутах езды отсюда. Довольно большой. Вот, едем мы уже домой. Мы пришли домой. Дети уже играют в домино. Покажи, это что? А, нет, это домино? А, да, это домино. Это с животными, да, Эдичка? Да. С животными. Здесь, смотрите, в итоге, что мы взяли. Все-таки Дима потом пошел и взял еще, когда мы уже сели в машину. Вот такая игрушка. Здесь 4+, мапа, пазлы тоже. Там все, пазлы практически. Здесь такая карта мира с животными, и нужно выстроить из пазлов эту карту, а потом тут такие есть отдельные вот. Потом нанизывать, я так понимаю, на карту вот таких животных, то есть где какие животные живут. Дальше что еще? Так, вот такую игрушку взяли. Ого, 117 элементов. Карта Польши с достопримечательностями, где что находится. Тоже пазлы. И все достаточно крупное. Это будет тоже крупное. Так, вот такая маленькая. Здесь 60 штучек. Опа. Ну, тоже такие достаточно крупные. Здесь что? Здесь у нас что идет? Разные картинки, тоже какие-то с животными. Так, посмотрим дальше. Вот это интересно попробовать. 200 элементов тела человека. Ну-ка. Сейчас откроем. Оп. Вот, здесь прямо книжка идет. Да, зайка? Вот, смотрите, прямо книжка. Дима говорит, я это хочу собирать, потому что мы сейчас в школе это проходим. Да, Дима? Да. Проходите всякие части тела и органы, да? Угу. Смотрите. Кость. Все это собирается. Потом... Это Классно. как кость. Это потом надо все это... О, нога. Пальцы, да. Главное, не сломай. Видишь, ребенок, который играл в эти пазлы, очень аккуратный был, да? Ничего не помял, не потерял. Вот это уже поиграли дети, домино с машинками. И еще такую взяли. 4 пазлы. 54, 48 штук. И все в пакете. Давай, но надо сначала собрать эту игрушку, хорошо? Сначала мы собираем игрушку одну, а потом открываем другую. И взяла еще вот это, я вам показывала, да? Кружку Дима взял, потому что Адриана разбила Миланину кружку. Взяли Милане кружку красивую. Вот такая баночка я тоже показывала. И вот такая, можно, не знаю, для меда или для орехов, для каких-то желеек. Вот такая баночка. Все идеально новое. Классно? Ну что, дети играют в новые пазлы, в новые игры. Счастливы. Деревня нам очень понравилась не только потому, что мы нашли новые игры, но и вообще само расположение деревни в горах, среди лесов. Я сразу вспомнила Италию, такое ощущение, как будто с Димкой побывали в Италии. Очень красивое место.
И деревня реально как деревня, прям максимально похожа из всех деревень, которые я снимала, потому что мы встретили кур, гусей, очень нам все понравилось, надеюсь, вам тоже. Пишите в комментариях, хотели бы вы жить, например, вот так вот в деревне, в горах, понравилось ли вам. И если вы живете где-то недалеко от этой деревни, то я вам советую туда приехать, посмотреть красивую природу, вам, уверена, очень понравится. До новых встреч, всем пока-пока!